Всем привет, друзья! Хочу напомнить, что в Коралловом клубе есть такой продукт Фитоверон. Сейчас на него скидка 15%. И он очень классный, много отзывов. И меня он уже не раз выручал. И вот сейчас я взяла его, потому что успела заболеть перед Новым годом. И не с первого дня принимала. То хочу сказать, что как только я начала его принимать, сразу же у меня ушли такие симптомы, как сухость в горле и боль, и температура сразу же упала. И еще не было осложнений на бронхи. Мокрота начала выделяться на следующий день. И я уже была в строю. Так что, ребята, пользуемся. Профилактика всегда дешевле, чем лечение.